большие были да. у нас, и работа, чтобы было. Ну и чтобы год собаки у нас собака не кусачая была. Да, не кусалась, да. была ласковая для нас. Спасибо, Снегурочка. Дед мороз, хоть слово да, скажи. Да, Там дедушка... дедушка Мороз, пока без поднялся, да, что дедушка Мороз. Дедушка устал, на олени пока не жарили. Работы много, все. Не початый край. Тут я Внучата молодые у меня. <связать> а стишки подождите, а стишок я не знаю. О, я не подарки А вели себя как мы сегодня. Ну, вообще, а что, вообще, что, вообще за целый год. Вообще идеально. Замечательно. Я, вы да, себя. Да, ну, хорошие да, девочки. Спасибо, дедушка Мороз. Без, Без происшествий. Да. Спасибо да. большое. Без происшествий.

Самый важный первый тост скажет наш руководитель. Он в подарки нам принес самый главный предводитель. Я не знаю, как семья, волк, ты чуть не запахал приехал в я уже привык так, что дома на Днепродзержинск, с Ганюгой, непонятно откуда ты. Дорогие мои коллеги, я хочу поздравить вас всех, ваши семьи, деток, родни, всех близких с наступающим 2018 годом пожелать здоровья, в первую очередь, всем, потому что это немаловажно. Вам, вашим близким. Также, чтобы мы еще встретили, может, хотя бы пару лет. Место у нас есть, девчонки молодцы. И за прошедший год, конечно, он был не самым лучшим многих. Ушли от нас многие по не нашим, в принципе, не по нашему желанию. И тоже хочется вспомнить Игоря Алексеевича, я ввожу как обязательный тост в, любую, в любое застолье. Потому что человек отдал, ну, будем говорить, все мы отдаем большую часть жизни этой работе из-за того, чтобы... Можно было что-то заработать, прокормить семью, продержать, поддержать себя и близких своих. Год был не важный, потому что год петуха. Правильно? Я петуха. Изначально не важный. Год вот По всем раскладам. И думаю, 18-й год, все-таки год собаки. Собака друг. И может быть... Мало надежды, но надежда умирает с последним, как говорят. И я хочу пожелать вам, а грустном не будем, пожелать всем улыбок, счастья, здоровья, спокойных выходных, чтобы не дергали никого. И всего-всего самого хорошего. Спасибо вам за работу, потому что мы без вас, в принципе, ну, грубо говоря, никто. Потому что у нас всегда Типа главные, как Дед Мороз сказал руководитель, ну а у нормального руководителя то главный тот, как и раньше было у нормального пана, главный, кто на него робит. Я желаю вам всем всего самого хорошего. Близки вашим, всем здоровья, с нового. товарищи, родичи. хочу сказать. Все невзгоды оставались в этом году. В следующем году нас ждало только солнце, свет, будущее хорошего котелекома. Понимаю, что из области фантастики, но хотелось бы, чтобы так было. Ну, в первую очередь вам всем, вашим семьям, крепкого здоровья, любви, везения, удачи. Ну и чтобы мы очень долго, счастливо и радостно работали этим же крепким. За вас. Да. Ну, спасибо. спасибо. Хорошо. Я уже рассказываю водку рассказываю бабочка по полю. Летит. Долетает да, до цветочка. Я говорю, На пальчик. Цветочек, цветочек. поворачивает. нет. бабочка летит. Дальше мне самому нужен. Он полетел дальше. Подлетает другому с точки говорит, дайте, пожалуйста, напиться нектар. Ну и на здоровье. Бабочка покрывает, полетела. Ночью поднялся сильный ветер. И поломал тот цветочек, который остался с нектаром. Так давайте выпьем за то, что вы давали и не ломались. Четвертый год за мужика. Я сама сильно. Я тоже считал так, новогодний праздник, при наше наши Давайте выйдем за на наши красивых мужчин, за наши мужественные, за наши кого? Да. На на они будут такие ласковые, добрые к нам. Ну, конечно, еще чуть добрее. Хорошими кошельками, кошелек, Боже, я что добрала вам всем. Пожалуйста, чтобы у не дух всегда обижала вас, Я вот в этому я вот этот год жду, может, бабушку себе найду, может, помоложе, и возьму, и полюблю. Я вот тоже тут мечтаю, чтобы деда забыли, чтобы с молодым на праздник на подружку приходить. А вообще я всем желаю, чтобы сбылись у вас мечты. Поздравочек мой примите с праздником. Праздник начинается. И начнем мы праздник с вами, с выбора меню. И начнем загадать вам загадки, чтобы вы нам начинали отгадывать. Так, первый конкурс. Нам нужно три человека. Нам нужно три человека. Три человека. человека. С каждого стола по одному человеку. Еще раз. Это не блюдо. Хочу и желаю, чтобы у всех здоровье не подводило никого. Чтобы дети росли, росли и радовались. Чтобы родители чтобы были подольше на этом свете. Чтобы работа радовала. Ну и вообще, чтобы была работа. Желаю счастья, здоровья, семейного, семейного, главное, взаимопонимания. С наступающим новым годом!